Добрый день, дорогие телезрители. Приглашаем вас и приветствуем вас на программе у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня у нас в гостях руководитель компании-производителя фармацевтического, крупнейшего международного производителя, компании Sanofi в России, Наира Адамян. Добрый день. Спасибо. В России и по странам Евразии. Также в студии обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Елена Калиновская. «Фармацевтический вестник» тоже по России и по Евразии. У нас камин в рамках 8-й международной конференции «Фармацевтический бизнес в России», организованной компанией «Информедиа». Я бы хотел начать его с вопроса следующего. И Роспатент, и участники рынка утверждают, что в России хорошее законодательство с точки зрения защиты интеллектуальной собственности. Однако оно эффективно только, когда все участники ведут себя корректно. Вот вы же в 2017-м и являлись исполнительным директором ассоциации международной, председателем совета директоров Международной ассоциации фармпроизводителей. Вот как с вашей точки зрения обеспечить добросовестность участников рынка именно в области соблюдения интеллектуальных прав? Да, спасибо за вопрос. Это действительно очень-очень наболевший вопрос для Big Pharma. Конечно же, и хотелось бы использовать эту площадку в том числе и заявить о нашей боли, потому что, с одной стороны, вы совершенно правы, и правы те, которые утверждают, что в России законодательство по интеллектуальной собственности, оно неплохое, скажем так, не самое плохое. Ну, конечно, есть и другие страны, и другие примеры, там, скажем, как Соединенные Штаты, но мы не будем сейчас как бы сравнивать, это не в тренде сейчас сравнивать с Соединенными Штатами. Ну, может быть, еще и поэтому инновация, каждая вторая инновация, она произрастает из Соединенных Штатов, потому что у них очень совершенное законодательство. Но вернемся, так сказать, на нашу лужайку. Если говорить об этом, то у нас не самое плохое, вообще-то говоря, законодательство в этой сфере. Оно не уступает, по крайней мере, ведущим, аналогичным законодательствам в ведущих развитых странах и превосходит даже по некоторым параметрам и развивающиеся страны. Там, допустим, если мы берем Индию в чем-то, и Китай, и так далее, и так далее. Но беда заключается в том, что вот правоприменительная практика и вот, так сказать, исполнение этого закона, оно, конечно же, оставляет желать лучшего. С одной стороны, может быть, есть определенные серые зоны, которые позволяют вот делать какие-то лазейки. И сегодня мы видим, что есть целые компании локальные, не все. Да, вот, сразу хочу оговориться, что есть очень добросовестные локальные производители, с которыми просто приятно работать и партнериться. Но есть локальные производители, значит, и среди них уже даже вырисовывается лидер, которые вообще свою бизнес-модель построили на том, чтобы ломать или претендовать на ломку там, чужих патентов. И более того, они умудряются каким-то образом зарегистрировать цену и умудряются каким-то образом выигрывать тендер. И, значит, как-то вот эта практика. Причем удивительно, что все молчат. Как будто так и надо. И, конечно же... Мы не молчим. Да, вот спасибо вам, что вы не молчите. Мы тоже не молчим. Но вопрос просто, что мы с вами можем делать. Вот вопрос, наверное, стоит так. Но, наверное, сегодня, если говорить из конкретных механизмов, у нас очень плохо работают эскалационные механизмы. Да? Допустим, нарушились эти права, значит, обидчик, скажем, пошел в суд. Да? И там ведется дело, там рассматривается дело, там в очередной раз отложили это дело. А время-то работает на, так сказать, локального производителя, который нарушил все патентные права, потому что он уже выиграл тендер. И в принципе, на период судебного иска не приостанавливается его коммерческая активность, его коммерческая деятельность. Вот это вот как бы одна часть проблемы. Другая часть проблемы, наверное, заключается в том, что нам нужно залатать вот эти серые зоны, которые существуют сегодня. Они не столько в законодательстве, сколько в процедуральных вещах. Ну, условно говоря, если значит, локальный производитель подался на регистрацию, он претендует на то, что у него есть патент
значит, он должен, соответственно, подать патент в этом файле. И если он подал патент, для регуляторных органов это означает, что он должен пройти клинические испытания. Ибо патент – это претензия на какую-то инновацию, неважно какую, прорывную, инкрементальную, неважно какую. Следовательно, он должен пройти клинические испытания. Вот этого у нас сейчас нет. И в итоге, когда, значит, ему выгодно, он инноватор. А когда ему невыгодно, значит, он генерик. И вот так вот, пользуясь этими, соответственно, лазейками, вот и получается то, что получается. Зависимый патент, да? В случае российского производителя идет зависимый патент. Ну, в случае российского производителя идет полная ломка патента. Вот, и первичного или вторичного какого-либо. Какой... Он регистрирует, и он называется у него зависимый. Ну, если он регистрирует патент, он должен по нашим регуляторным правилам пройти клинические испытания. Но он не проходит. Он на просто тестах биоэквивалентности получает, соответственно, регистрацию. А получив регистрацию, он, значит, соответственно, претендует на коммерческую деятельность. Другая, может быть, серая зона тоже, вы знаете, вот, соответственно, регистрация цены. Это циркуляция или не циркуляция? Потому что у нас есть такое правило, что если ты, в принципе, можешь регистрировать продукт, но если есть патент, то ты не можешь выйти как генерик в циркуляцию. А регистрация цены – это циркуляция или не циркуляция? Вот нету ответа на этот вопрос. Получается, что он зарегистрировал цену. В итоге, когда зарегистрирована цена, значит, тендер, тот, кто объявляет тендер, да, соответственно, он не может объявить по цене другой, он только должен объявить по этой цене, и, соответственно, он выходит автоматически в циркуляцию. Ну, вот, собственно, ФАС не против, если будут регистрироваться цены, потому что у нас ФАС, у них такая глобальная миссия снизить цены все вообще на лекарства. И сейчас рассматривается новая методика ценообразования. Как вы думаете, вот удастся с помощью этой методики вот действительно значительно снизить всем ценам, и оригинаторам, и дженерикам, всем участникам рынка? Вы знаете, очень хороший вопрос. Вот я врач по образованию, и в институте меня учили. Когда ты хочешь применять какую-то новую технологию или новый фармпрепарат, или операционное вмешательство, всегда надо оценить, чтобы бенефиты от этого применения, они превышали существенно риски от неприменения. Вот ровно то же самое, наверное, нам нужно сейчас задуматься про новую эту методологию. С одной стороны, я понимаю импульс, давайте снизим цены. Ну, давайте снизим, да. В принципе, может быть понятный импульс, да, понятный, потому что если действительно есть большая разница в цене, хотя это не доказано, я лично не видела каких-то серьезных исследований на тему того, что цены в России существенно превышают, может быть, по каким-то отдельным препаратам, по каким-то отдельным, но, опять же, это предмет большой аналитической работы. Но здесь надо вот посмотреть, а это от этого лечения польза или вред, да? Ну, во-первых, если говорить там в общем, в целом о фармрынке, очень грубо, треть нашего рынка, примерно 5-6 миллиардов долларов, смотря там какой уровень цен взять, это государственный рынок, то есть это государственные закупки. Ну, будем считать, что ЖНВЛП – это вот как раз вот эти 5-6 миллиардов, хотя он больше, потому что препараты ЖНВЛП продаются и за пределами госзакупок. Ну, грубо, в первом приближении будем считать, что так. Но та корзина и та методология, которая сейчас предложена, она, наверное, в принципе снизит процентов на, как минимум в среднем, да, в среднем процентов на 15. Это как бы эксперты так оценивают. На общем рынке, ну если треть снижается на 15, на общем рынке, наверное, ну примерно 5%, там, ну 6, не знаю. За счет кого вот эта маржа по товаропроводящей цепочке схлопнется? Я не знаю, вот кто-нибудь смотрел, анализировал или нет. То есть, конечно же, здесь вполне возможно, я не согласна, у нас есть еще дистрибьюторы, которые вообще живут на 3% марже, между прочим. Даже это максимум, на 2%, на 1,5%. Что мы вот этим делаем? Мы создаем специальную консолидацию дистрибьюторов, мы
специально хотим, чтобы у производителей как-то вот это упало. А производитель, между прочим, если особенно говорим, как бы интересы которых я защищаю, это Big Pharma, это иностранный производитель. Соответственно, иностранный производитель – это инвестор. Опять же, мы лечим или калечим. То есть дистрибьюция, конечно, будет переживать тектонические изменения. Да, соответственно, производители, инвесторы будут продолжать инвестировать или нет? Не знаю. Ну и все в таком же духе. Возможно, мы добьемся на несколько процентов улучшения. Ну и, наконец, третье. Не секрет, что все это производитель будет пытаться компенсировать за счет неженного ЛП, залезая в карман простому пациенту, который платит из своего кармана. И если еще помножить на то, что в нашей стране только 10% пациентов покрыты страховым вот, полностью вот, реимбурсментом, получается, что, я не знаю, кто выигрывает? Точно не пациенты. Найра, а вот здесь, мне кажется, очень логично будет наш заключительный вопрос, и тема, точнее. Это уже мы сегодня слышали и обсуждали вопрос СПИКов, специнвестконтрактов, и их специальности. Вокруг ФАСа и цен мы уже поговорили. И мы знаем, что Sanofi, в общем, компания, которая одна из двух, по-моему, международных, или из двух большой фармы заключили СПИК. Но ни той, ни другой компании не удалось, насколько я знаю, зафиксировать внутри этих СПИКов цены. И вот для одной компании это уже вылилось запросом в 4 дня эти цены изменить. Вот как для вас, для Sanofi компании, что СПИК обозначает и что в нем интересного есть и могло бы быть? Ну, в общем-то, СПИК – это достаточно конфиденциальное соглашение, но я только могу сказать, что это, с одной стороны, это положительный инструмент, который, конечно, стимулирует инвестиции, и в этом смысле это можно понять, как бы, инициативу Минпрома выйти со СПИКом. Мне лично нравится как бы идея, да, вот другое дело, что как это воплощено, может быть, это могло бы быть и лучше. Ну, начнем с того, что, наверное, в СПИК должны вступать те производители, которым действительно есть что передавать с точки зрения уникальности технологий. В противном случае СПИК теряет смысл для государства, да, это же всегда должно быть то, что мы говорим win-win, как бы если для государства это не те технологии, которые государство хочет видеть у себя, то, скорее всего, они не должны их взять в СПИК. Что касается нашего конкретного СПИКа, то мы не просили фиксировать цену, просто потому что не питали иллюзии, что это может быть. Вот, и, видимо, оказались правы. Поэтому там у нас более стандартные вещи, да, как бы налоги, не налоги и так далее, и какие-то вещи. И у нас, конечно же, наша, так сказать, боль и наше было желание – это зафиксировать локальный статус. Потому что, опять же, если говорить, вернуться к новой методологии и к аппетитам инвесторов, то новая методология, она тоже размывает ведь между локальным, локализованным и импортируемым препаратом. Они все идут под одну гребенку и в одной методологии. Поэтому нам на тот момент хотелось просто получить локальный статус по своим как бы внутренним соображениям нашего продукта. А можно один маленький вопросик? Фиксация цены не имеет значения, вернее, она не имеет значения, если нет гарантированного объема закупок. Правильно я понимаю? То есть нет гарантии, что купит у производителя этот объем препарата, и, наверное, чего цену-то тогда фиксировать? Ну, скажем так, фиксация цены имеет смысл тогда, когда препарат, может быть, генеризируется, потому что по новой методологии надо все время снижать цену, потому что корзина, которая на Западе, она тоже предполагает постоянное снижение генеризированных препаратов. Поэтому, если ты в СПИК идешь какой-то такой продукцией, ну, возможно, там есть риски, конечно. Вот если ты в СПИК идешь инновационной продукции, то в этом смысле у тебя рисков нет. Здесь больше волнует другое, да, там как бы здесь больше волнует защитить себя от тех самых
Да, с чего я начала? Да? От таких локальных производителей, которые слишком борзо себя ведут с нарушением патента и прочих дел. Безнаказанно. Спасибо большое. Я напомню, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». А в гостях у нас была руководитель компании международной Sanofi по России и Евразийскому региону. И также ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Елена Калиновская, ну и Герман Иноземцев, главный редактор газеты «Фармацевтический вестник». Увидимся. Спасибо большое. Всего хорошего. Спасибо.